Вот так как мы в машине ночуем, а что делать? Я люблю носить памперсы. У меня тут жила, и я сделала так. Папа, надоел давай балка. Завтра ты идешь гулять только без рыбалки, хорошо? А то завтра все, не будет у тебя никакой рыбалки. Ну вот так вот мы в машине ночуем. А что делать? Рыбалка превыше всего. Эстончики, правда, опять вот что-то там стреляют из пулеметов, из гранатометов. Ночные учения, наверное. Ну ничего, завтра мы встанем пораньше. И поедем ловить вкусную, красивую, большую рыбу. Тебе не чешуи, не хвоста, потому что твоя рыбалка уже долгая. И ты должен спать. It's my life. It's my life. It's my life. Take it or leave it, set me free. Once that crap up, I know it all. I got my own life, you got your own life. Live your own life and set me free. Mind your business and leave my business. You know everything, Papa know it all. Very little knowledge is dangerous. Stop bugging me, stop bothering me. Stop bugging me, stop bossing me. Stop fighting me, stop killing me. It's my life. It's my life. На голове, как скафандр, а теперь на воде. Знаете, этот папа уже мне надоел. Он не послушался. Ну, и он не пошел на рыбалку. Скажите мне, если вы увидите это видео, ставьте мне лайки. А если вы увидите папис на дороге, тоже ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. А если папа опять на рыбалку пойдет, вы мне поможете, хорошо? А если вы не поможете, папу я никогда не пущу на рыбалку. Пока всем!